Надо любить откровенно и искренне, пройдя порог отторгающих мыслей. Одно туманит сознание, другое приводит к решению. Но ты будь откровенной с собой. Что для тебя дороже всего? Оставаться с собой в одиночестве или идти с любовью вперед? Не жди на счастливые случаи. По судьбе ты сам все решаешь. Лишь шанс дается тебе. Коль принять ли его? Каждому решать самому. Стань откровенной с собой, и решение принять лишь одно. Да буду я счастлив на всем перекор. С любимой останусь в тиши.